А сейчас в исполнении Алины Ковалевой прозвучит стихотворение Агнии Барто «Вязание». Наша старшая сестра вяжет с самого утра, даже ночью не спится, под подушкой прячет спицы. Ночью сядет на кровать, в темноте начнет вязать. Нитки старые мотает, но их мама не дает. Шерсть по комнате летает и к соседям пристает. Если шерсти не хватает, открывает сундуки, на глазах фуфайки тает, расползаясь на куски. Приходит бабушка домой, нет косынки с бахромой. Где же дедушкин жилет? И жилета тоже нет. Кофточка без ворота, в доме все распорото. Спят на солнце у калитки два пушистеньких щенка, а сестра, мотая нитки, глядит на них издалека. Знаю я свою сестру, лучше я щенят запру. Она возьмет моих щенков и с них наделает мотков. Она ни словом мне не скажет, и щенят перчатки свяжет. Я щенят веду к сараю, от сестры их запираю.